Четвер, 15 серпня, під час зустрічі з міськими засобами масової інформації, генеральний директор державного підприємства Східний гірничо збагачувальний комбінат» Олександр Сорокін розповів про роботу комбінату. Що касається роботи підприємства, то ну, собственно, ми відработали полгода, виповнюємо проїздну програму. В цілому на 100%. процентів за полгода ми йшли з ніяким отереженням показателів прошлого року. В общем-то, нельзя сказать, что предприятию было легко работать на самом деле. То есть традиционные проблемы у нас имели место и продолжают быть с нашим стратегическим партнером, это на Эконергатум. То есть это не платежи, которые м, имеют место. Где-то задолженность на Эко за урановый констрат, она где-то поддерживается на уровне 40-50 миллионов гривен. Вот, то есть это как бы системный такой долг возник уже и на протяжении, вот, уже, я бы сказал, полугода он существует. Ну и, конечно, это не улучшает как бы, финансовое состояние предприятия. Но при этом за полгода я просто хотел вот, и горожанам и всем довести такие цифры. Мы добыли руды в объеме порядка 500 тысяч тонн, прошли горно-проходческих работ 7,6 километра, пробурили 126 километров буровых скважин. Ну и произвели концентраты природного урана 421 тонну. То есть мы как бы находимся в плане. Из таких вот моментов финансовых, будем говорить, задолженности по заработной плате у нас нет. По налогам тоже. В принципе, мы стараемся аккуратно рассчитываться по платежам в бюджет. В общем-то, ну не скрою, там в течение этого полугода были некоторые задержки с выплатой заработной платы. Ну, это где-то в диапазоне 1-2-3 дня, допустим. Но против сроков, которые оговорены колдугором, опять-таки, преимущественно это, и, безусловно, это было связано с неплатежами на энергоатома. Ну а так в целом как бы, я полагаю, что предприятие справляется с теми задачами, которые вот перед ним поставлены. Разумеется, ключевая задача увеличения объема производства. Перед нами стоит и, и, в принципе, мы предлагаем усилия для его выполнения. Из тех вот ближайших наших планов я хотел бы два слова сказать о том, что была принята постанова кабина 404, которая предполагает под гарантией уряду, значит, залучить позабюджетные кошты. То есть тема, которой мы традиционно занимаемся. То есть бюджет нас не финансирует и, по всей видимости, не будет финансировать наши программы развития. Ну и ключевая задача – это кредиты банка. Сейчас вот мы этим вопросом занимаемся. Я полагаю, что на этой неделе будет принято решение экспертной комиссии министерства о том, чтобы проект развития Новоконстантиновки, ну, ключевой наш проект, он получил поддержку на уровне Кабинета министров. Я очень надеюсь, что мы получим желаемая полтора миллиарда гривен для того, чтобы этот проект мы могли запустить. Вот из последних событий, из того, что хотелось бы еще сказать, это то, что у нас как бы традиционная сильная профсоюзная традиция, и совсем недавно мы провели профсоюзную конференцию полугодовую, где подводили итоги выполнения коллективного договора. Тоже несколько цифр хотела бы озвучить, это то, что у нас, нашим коллективным договором предусмотрен значит, соответствующий социальный пакет. И в целом мы за полгода потратили средства в размере 36,4 миллиона гривен на эти цели. То есть, ну, что сюда входит? Это, собственно, социальные нормативы, это значит, финансирование объектов коммунальной сферы, которые находятся у нас на балансе. Это ДК, это спорткомплекс, Это базы отдыха, многочисленные, которые у нас есть. Затем спортивно-оздоровительный комплекс. Ну и перечисление правкома на культмассовую и спортивно-оздоровительную работу. Тоже опять-таки есть некие проблемы, которые мы намагаемся решать. В частности, правкомы мы должны были перечислить порядка 7 млн гривен на путевки, на прочие там, заходы, связанные со здоровьем. На жаль, мы перерахували, всего у нас всего только 3,6 млн. То есть должны. Но как бы, берем на себя обязательство все-таки этот долг погасить, и чтобы наши трудящиеся, тем не менее, в соответствии с планами, которые вот каждый значит, планирует, могли нормально отдохнуть и по и в санаториях, и в здравницах, и все такое прочее. Ну, у нас структура, в принципе, затрата достаточно прозрачная, в принципе, то есть у нас заработная плата занимает порядка 40% в затратах, значит, порядка 20% энергетика, остальные материалы, значит, ну и, собственно, налоги, опять-таки. Значит, налоги мы платим, например, вот, порядок цифр, чтобы был понятен, порядка 200 миллионов гривен в год. Разнообразных налогов, примерно они распределяются пополам. Часть мы платим Кировоградской области, часть Днепропетровской области. Примірно ровними да, Ну, В принципі, у нас, е, как бы, нас е, предприятий розположено 50% персоналу численності знаходяться в Кіровоградській, 50% ну, і податки також і нараховуються. Враховуючи те, що дана зустріч відбулася напередодні свят, Олександр Сорокін привітав всіх шахтарів, працівників комбінату та жовтоводців зі святами, що наближаються. Эта встреча, она тоже символична. Мы проводим эту нашу встречу и наш диалог накануне нашего традиционного праздника Дня шахтера. Как бы наш коллектив очень трепетно к этому относится. То есть мы традиционно хорошо стараемся отмечать и этот праздник. И я хотел бы безусловно поздравить всех своих коллег. Значит, прежде всего хотел поздравить наших трудящихся шахтеров. Значит, герои этого праздника это те, которые горнорабочие, которые обеспечивают добычу рановой руды. Все коллективы шахт, их счастье у нас уже три шахты, то есть Ингульская, Смолинская и Новоконстантиновская шахты, наша надежда и будущее, и сырьевая база, и не только предприятия, но и всей Украины. Поэтому с праздником у вас, дорогие друзья. Кроме всего прочего, безусловно, поздравляю все коллективы, которые находятся на желтоводской площадке, потому что мы работаем на единый результат, мы все являемся работниками горнодобывающего комбината. Поэтому успехов и самое лучшее поздравление коллективу ГМЗ, который очень непростый условиях выполняет вот производственную программу. И всех вспомогательных подразделений, на самом деле у нас как бы, условно мы называем вспомогательным, на самом деле у нас как бы все незаменимые, и все в этом процессе участвуют. Поэтому я поздравляю весь коллектив «Воздуха» с этим праздником, желаю здоровья, настроения хорошего. И хочу заверить в том, что вне всякого сомнения, значит, что предприятие есть будущее и будет оно. И предприятие вне всякого сомнения будет развиваться, как прочий и город. Поэтому с праздником, друзья.